Только что вот прямо на моих глазах собака, ну, такая типа бельгийской овчарки, это самые такие тонконогие, длинноногие, безмозглые собаки сухого типа конституции. Вот. Хотела за голову схватить, если сняла со скальпса сухо, как кота. И убежала. Туда какая-то она хромая, я даже не знаю здесь такую собаку. И вот это они мамарази такие, что их даже нельзя выловить и выкинуть куда-то. Ну, куда выкинуть? Они и там будут кошек додрать, это только убить маму можно. Что, девчуля моя? Вот такое горе со собаками, что просто ужас. Но неудивительно, что в апокалипсисе сказано, что вместе с чародеями, этими самыми извращенцами и всякой мамразью еще и псы там бы будут вне города его. Потому что, ну, просто поразительно. Мразь хороших собак еще меньше, чем хороших людей. Добрых, умных. О, таких, как мой Абрек, их, видимо, просто в природе не существует. Даже среди кавказцев, которые самые умные собаки, но и среди кавказцев встречаются дегенераты такие, что просто кошмар. Так же жалко, просто ужас. У одного кота тоже такого рыжего раздавили, схватила сзади. Мразь какая-то раздавила мочевой пузырь. И он неделю, да, домашний кот, но там у старухи, выжившей из ума, он жил, я его как кормила. Пришел, и даже не хорошо, что я увидела его, конечно, сразу помчалась, усыпила, бросила все. Но я его не поняла, почему он такой истощенный. Думаю, может, где-то его закрыла эта шизофреничка старая. И он попросидел, когда он стал есть, что самое интересное. Он где-то отлежался и стал есть, и у него прямо разорван. Я его за хвост приподняла, у него разорванный мочевик. В общем, едва-едва. Хорошо, что он не ушел. Он так вышел, качаясь. Такое горе, просто ужас. Я бы уничтожила вообще всех собак. И домашних, и не домашних. Это, конечно, домашняя собака. Не домашних у меня здесь нет. Я их всех ликвидировала. Просто безобразие. Эти собачники, это, это какая-то самая страшная каста, я не знаю, или это раковая опухоль на земле. Вот эти помешанные собакострадалки, это просто кошмар.